Красота! Посмотрите, как здорово! Сегодня 10 мая. Птицы поют обалденно. Ви- В первый раз слышу. Как будто из дома какая-то певчая птичка сбежала. Здесь красивое сочетание деревьев, кустов. Черемуха, калина и боярка. Здесь я весной собираю папоротник и закатываю на зиму банки. Папоротник-орляк. Походу, он еще его нету. Так. Ну что, повторяет?